Попробуй проснуться до рассвета чуть раньше миллионов других. Выйти на улицу, почувствовать под ногами мокрый, но теплый асфальт, знакомый с детства дороги. Посмотреть, как тихо просыпается любимый старый город. Попробуй посмотреть на него по-новому. Попробуй отпустить страх и впустить надежду. Залезть повыше и поприветствовать солнце первым. Уже через минуту эти же лучи разбудят миллионы людей на востоке. Постучаться в окна жителям Запада, улыбнуться украинцам севера и юга. Нет войны. Представь, что ты перестал думать о том, что будет дальше и как обезопасить своих родных. Нет войны. Представь, что мы, проснувшись во всех уголках Украины, вдруг начали понимать других. Нема війни. Уяви, що українці навчилися говорити і чути один одного. Представь, що ми хочемо жити вместе, уважати і любити друг друга. Нема війни. Уяви, що ніхто не хоче змінити колір прапора над своїм містом. Кожен день – це можливість. Каждый верный шаг – способ не упустить ее. И все, что мы можем представить, мы можем осуществить. Только вместе.